Скорую-то вызвали хоть нет? С той стороны лей! Блять, ни одного глушителя нет. Что там рот, блядь, а? А мне тоже лей, с той стороны! О, давай ближе! Скорую-то хоть вызвали нет? Да там живой еще! Нет! Что-то буксировать не идет делать! А да, подъедьте, неплохо! Плохо! Блять, ни один глушитель не работает, блядь, ебаный в рот, блядь. Вот я говорю! Кружельку, да, кружельку! Блядь, мы его не ставим все равно, блядь. Че? Открывай, с той стороны лей! С той стороны! Просто дерни! Давай. Давай быстрее пойдем, давай сюда, машину! Машину подгоняй, давай, друг! Лево. Блять, кабина загорелась, все, блядь. А ни один отключитель не работает, сколько дергали, блядь. Секунду выдерни. Все. Стой, вызвал, хоть нет? Блядь, здесь же пожарки в колхозе есть, блядь, ебаный в рот, блядь. Пиздец, блядь.